просто Гриша на уроке истории в 10 классе, у него на счету 1,5 миллиона рублей, у него отбирает телефон, я говорю, ну, то есть, женщина, ты не торопись-ка, и все. Это ты учительница, я у нее отобрал так, да? телефон, короче, просто ушел, да, из этого, потому что у меня зависли какие-то платежи, там тоже на 1180, я говорю, я платежи там больше, чем твоя зарплата. В общем, я прям, ну, прям быковал. И мне как бы так вскружило немножечко голову, то есть, в принципе, я уже понимал, что особо мне заниматься в этой жизни уже, ну, то есть, понятно чем, но точно не учебой какой-то.